Ну, как видите, господа, машина на ходу. Если помните, в прошлой серии все закончилось тем, что мотор у меня застучал, и я просто почти опустил руки. После этого я, конечно, решил, что все-таки с мотором нужно как-то закончить, как-то его довести до какого-то более-менее вменяемого знаменателя. И начал обзванивать всевозможные мастерские, которые занимаются расточкой коленвалов. Посмотрел на цены, прикинул, что, в принципе, ну да, как-то получается более-менее бюджетно, то есть в районе 5-7 тысяч коленвал на 4 EFE можно расточить в 0,25 размер, и вроде как это должно было решить проблему. Но, понимаете, 0,25 размер. Все в этой цифре хорошо. 0,25 размер, первый ремонтный размер, все нормально. Я подумал, что мне как-то нужно выйти из положения и придумать что-то такое максимально простое, может быть, даже дурацкое. Но чтобы этот мотор какое-то время еще пожил без стука. Ну и не заклинил там в ближайшее время. Ой, божечки! Ой, мамочки! Ой-ой-ой! Что у нас тут? Ой-ой-ой-ой! А у нас тут все плохо. Ой-ой-ой, как плохо. Мама дорогая, я боюсь вскрывать. Ну, во-первых, поддон весь просто сверкает. Он вообще подлежит ремонту после этого. Фу. Ну да, это я устроил. Ой, твоя мать. Ладно. Че, колено? Здесь колено конкретно надрало. Ступенька прям чувствуется, даже в перчатке, блин. Ну, в целом, тут какой-то прям гигантской катастрофы нет. Ну, вот эта вот первая шейка коренная, она, конечно, больше всего получила люлей. Че, поршни, цилиндры, че цилиндры? Да по цилиндрам все окей там. Ничего не вижу никаких проблем. Вот удивительно, ну, понятное дело, что верхние вкладыши, они страдают меньше, они, собственно, и пострадали меньше, то есть, самое главное, что нету никаких термических следов, то есть, никакой побежалости нет, это уже прекрасно. Если бы была побежалость, то да, было бы уже совсем криминально, ну... Коренным шейкам досталось. Прям конкретно. Отдавал ли я в проточку коленвал? Нет. Не отдавал. Удивительно, да? И вы спросите, а каким же образом ты тогда привел все к какому-то более-менее разумному, я бы даже так сказал, жизнеспособному знаменателю? Ну, давайте внимательно посмотрите на мой стол. Сейчас внимательно. Внимательно. Главное, внимательно посмотрите на мой стол. Очень внимательно. Еще раз. Внимательно посмотрите на мой стол. Да, согласен, беспорядок. Но в этом беспорядке ответ на вопрос, как я избавился от биения в шатунной шейке третьего цилиндра. Те, кто заметили что-то необычное на столе, намек на то, как я избавился от люфта в шатунной шейке третьего цилиндра, напишите в комментариях. Я думаю, что люди, которые сталкивались с разными вариантами, я бы сказал так, с разными способами ремонта моторов и, скажем так, и подобия ремонтов, то наверняка они заметили кое-что, наверняка обратили внимание кое на что, и уже ответ созрел в их светлых головах. Ну, кто-то посмеется, кто-то скажет, да ты охренел, так не делают. Делают или нет,
мы проверим, когда двигатель встанет на машину. Сейчас у меня, собственно, задача какая? Мне нужно, чтобы герметик застыл, потому что я тут начал крутить мотор, а из него вон масло полилось. Герметик более-менее устоится, мы его кувыркнем в обратную сторону. Повесим на кран, прикрутим веничку, поставим мотор на 3 болта, не прикручивая к маховику. Подключим всю электрику, топливо, нальем маслица и посмотрим, как он будет работать. Короче, господа, давайте, чтобы кота за яйца не тянуть, сделаем так. Я сейчас расскажу о том, как я отремонтировал мотор, но примонтирую я это после того, как мы его с вами запустим. Договорились? Да. В общем, даже если вы против, все равно будет так. А сейчас давайте вернемся на несколько дней назад и погрузимся в процесс сборки этой машины. Короче, господа, я не знаю, как это назвать, но это пиздец. Эта машина сопротивляется изо всех сил. Я все собрал. Я налил все жидкости, в гидроусилитель, масло в мотор, охлаждайку, все. И вы не поверите, я не знаю, что происходит, с этой машиной. Но у нее каким-то образом, при всем при том, что я ставил все вот так же, как оно ставилось. Все вот один в один, я все ставил на место, но при этом вот какая история. Коленвал крутился прекрасно, сейчас я его не могу сдвинуть, потому что он куда-то чем-то этим, знает чем, уперся, твою мать. Где-то в районе стартера я не могу понять, что это такое, что, за херня. И он не крутится, он не крутится, стартер просто, щелкает и ничего не происходит. При этом, пластина каким-то образом, сдвинута. Если на нее смотреть, она такого просто физически быть не может. И тем не менее оно есть. Бред какой-то. Я так вымотался, это просто звездец какой-то. Просто финиш. 1 hour later. Получается, вот видите, вот эти следы. Сейчас я включу фонарик. Вот, видите, вот этот след. Это у нас след от вот этого направляющего. Получается, что направляющий не зашел туда, куда ему положено. Не зашел он, потому что у нас пыльник этот, он уже настолько весь кривой и косой, что он уже просто не совпадает по отверстиям. То есть здесь-то он стоит на месте, а вот с этого момента он почему-то начинает съезжать куда-то. Вот да тут и тоже видно, что он съезжает. Но я так полагаю, что единственный вариант это сейчас опять снять веньку, снять этот пыльник, рассверлить все эти отверстия в нем, чтобы они уже не мешали ставить коробку как положено. И тогда, возможно, тогда все получится. Тут учитывать нужно буквально каждую мелочь, Что в итоге? Сейчас нужно опять ее править, пластинку эту, и поставить в таком положении, чтобы все... Ой-ой-ой. Ну, конечно, а что тут? Тут все в раскоряку. Да. Все отверстия совпадают практически идеально. Вот это единственный момент, который меня смущает. Вот тут вот она в этом месте раздавлена. Вот тут вот. Как бы это не сказалось потом на закручивании болтов. Ладно, что, пробуем ставить мотор на место, смотреть, что из этого выйдет. Так, господа, ну, как это, не собрано, а накинуто. То есть, все для старта мотора сделано, но он пока не прикручен к гидротрансформатору. Просто запустить, послушать.
Хе-хе! Масленка не горит, чек не горит, все окей. Вырубаем. Останавливается он, да, прикольно. Без гидротрансформатора. Моментально. Бах! Встал. Что момента инерции нет. Ну все? Ну чё? Побежден. Да. Причем не знаю, как долго это продлится сейчас. Но побежден. Вы знаете, я, наверное, перехвалил эту машину, потому что в процессе ремонта она так жестко упиралась вообще и не хотела ремонтироваться. То есть, ну, блин, я сделаю одно, вылезет другое. Я начну делать что-то, вылезает третье. И так по кругу. Боже, пока я собрал ходовую часть, я думал, я посидею. Но в итоге мне это удалось. Ну, здесь, в этом смысле, здесь еще как бы в порядке. Здесь нету никаких проблем с болтанкой. А вот здесь, смотрите, как вам такое? Это на шаровое поле так играет. О, видите? Шаровая опора тут какая классная. Ее, можно сказать, нет. А вот насчет ступичного подшипника нужно будет, конечно, тут понять. Поворотный кулак целиком снять и уже посмотреть состояние подшипника. Еще говорят, что в этой коробке вздыхают подшипники. Как раз подшипники приводов. Начинают издавать мерзкие звуки. Вот мне бы как раз процедуры замены подшипников в коробке хотелось бы избежать. Так. А выйдет, не выйдет. Сам. Интересно. Ну, пришлось пойти на крайние меры. Есть. Отлично. Прикиньте. Вот это Райоби молодец. Да, тут подшипник у хана. Матерь Божья. Он просто мертвый. Боже. Ему просто хана. Все оказалось гораздо проще. Ну, она все уже дохлая. Все. Новая шаровая опора. С тормозным диском вообще все оказалось предельно просто. Просто предельно. Так вот поставил на шпильки и обстучал со всех сторон, и он сошел спокойно. Его можно отдать тоже в проточку, продлит ему жизнь. Тормозные диски на этой машине на самом деле были изношены до такой степени, что идея о том, что нужно купить новые запчасти, меня как бы накрыло сразу и моментально, потому что, посмотрев на то, что осталось от тормозных дисков, я понял, что они не проездят, и там и 100 километров. То есть в любой момент при резком торможении просто этот тормозной диск разлетится к чертовой матери. Соответственно, приобретены были новые шаровые опоры, приобретены были новые ступичные подшипники и новые тормозные диски. Ой, ну что, господа, поздравьте меня. Я собрал таки левый узел.
Новый тормозной диск, новые колодки, новые ступичные подшипники, новая шаровая опора. Шикардос. Что тут скажешь? Один момент. Только забыл поставить пружинки. Ёлпалы. Да что ж такое? Казалось бы, такая мелочь. Пружинки, да, 2 поставить. Но ведь они разводят колодки после торможения. Вроде бы и мелочь, а вроде бы и нет. Да, и очень странно гудовские колодки стоят, если честно. Одни стоят, получается, внутри диска, а другие... Ну, то есть задняя колодка стоит почему-то сильно наружу. Причем она в направляющих как бы все нормально. С чем это связано, я не могу понять. Ну, вроде как получается, сзади фаски не будет. Зато фаска будет здесь. Ой. Ну ладно. Закрываем богадельню. Ну смотрите, каких-то даже более-менее вменяемых зазоров удалось добиться. Крыло, если помните, вообще вот так вот болталось и было все покоцанное, кривое. Ну а сейчас оно даже держит форму, что особенно приятно. Давайте попробуем закрыть капот. Посмотреть, что у нас с зазорами по капоту происходит. Ну вот тут вот надо подвинуть чуть-чуть. Как-то так. Вот так вот как-то. Так-то вроде неплохо все. Что мне здесь не нравится? Не нравится, как он ложится сюда. Не нравится. Как это решается? Давайте порешаем. Определенные относительно решения этой проблемы. Капот, кстати, неплохой. Единственное, что немножечко ну вот. Что-то вроде этого. Ну хорошо, а вот концы почему-то завалены. Почему? Непонятно. Сейчас попробуем это исправить массажем. Не, ну чё, по сравнению с тем, что было, это прям прекрасно. Косметически все это дело подретушируется. И будет прям пушка-гонка, апельсин. Да. Так, ну чё, в теории можно фары набирать. Да? Не, ну а чё, господа, вполне приличная Королла складывается. Сейчас вот эти все цветовые решения сомнительные прибрать. И будет тачка. Чё? Вполне себе. Не красоты первостатейной. Не самой первой свежести. Но что поделаешь. Годы-то свое берут. Так-то. Еще поездят. Вполне себе. Разумеется, внешним видом машины я тоже буду заниматься, потому что, ну, как бы, такой разноцветной ее оставлять, ну, такое себе. Хочется, чтобы она все-таки как-то более цельно смотрелась. То есть, понятное дело, что двери, капот я буду красить, и все вот эти нюансы по кузову, мелкие всякие там эти недочеты тоже пойдут под краску. Вот. Как я их буду ремонтировать, буду ли я там покупать ремонтные арки и пороги или обойдусь какими-нибудь заплатками, я еще пока не решил. Это все будет очень сильно зависеть от того бюджета, который будет
в итоге нарисуется. То есть на сегодняшний день самый бюджетный вариант ремонтных элементов – это 1750 рублей за один элемент арки и 1950 рублей за один элемент порога. Ну, то есть вот умножаете все это то на 2, это на 2. Ну, в среднем 1800 умножить на 4, да, ну, почти 8 косарей получается. Это 8 косарей минус из моего бюджета. Как-то хочется все-таки денег заработать, понимаете, а не поработать впустую, в ноли. Поэтому буду думать. Ну, смотрите, прекрасная смазочка ВД-40. Вся была израсходована, и остался после нее пузыречек пустой. Пустой пузыречек с стальной. Кстати, о птичках. Да, это стальная. Стальная же? Давай ты будешь стальная. Я очень верю. Да. О, ну-ка. Стальная упаковка. Это хорошо. Стальная упаковка. Сталь толщиной где-то порядка 15-20 соток. Ну, что-то вроде того. В общем, я вырезал из этой самой вот банки от ВД-40 дополнительный, я бы так сказал, вкладыш. И подложил его под бугель шатуна третьего цилиндра. Масляное голодание, если быть честным, которое я устроил мотору, оно его не убило. Катастрофа в моторе уже была, она была как раз именно в районе третьего цилиндра, шатуна третьего цилиндра, там все было плохо, там был люфт. В общем-то и шумная работа мотора, которую я отметил еще когда первый раз его поставил на машину после покупки, она была как раз связана именно с вот этим вот самым люфтом. Не знаю, насколько хватит этого. Если даже он не будет стучать, гарантии, что он там проедет сколько-то там 1000 километров, ну как бы нет, потому что это, скажем так, максимально колхозное решение. С подобной фигней я сталкиваюсь не первый раз, потому что мне даже как-то в комментариях советовали, что типа если есть какой-то одиночный люфт на одной из шеек, то возьми, мозги не пари, просто подложи туда фольгу там от шоколадки. Ну, фольга от шоколадки точно не подойдет, потому что это алюминий, и он разобьется моментально. А это сталь. Я надеюсь, что она проживет достаточно долго, чтобы эта машина еще, ну, я не знаю, хотя бы эту зиму отъездила, чтобы не вкидывать в нее 20-30 тысяч там, в покупку еще одного мотора. Равно как и не хочу тратить деньги на расточку, на новые запчасти, вообще неохота. Я хочу просто, чтобы она отсюда уже выехала своим ходом нафиг, и все. На этом закрыть тему. И за все это большое спасибо ВД-40. Комедия. Божечки. Памятник надо поставить этой бабке. В общем, господа, если у вас по поводу произошедшего в кадре есть какое-то свое особое мнение, если вы, допустим, не согласны с моими методами ремонта или еще с чем-то, или наоборот согласны и считаете, что именно так и нужно было поступить, обязательно напишите об этом в комментариях, обязательно поставьте лайк, или если вам кажется, что я делаю все неправильно, поставьте дизлайк, но так или иначе, жду от вас ответной реакции. Всем удачи и добренького здоровья. Здоровье, господа, это самое главное. Берегите его. Всем пока. Господа, кажется, у нас проблемы и в этот раз настоящие.